Всем привет, дорогие зрители! Сегодня хотел бы задать небольшой вам вопрос и спросить все-таки, есть какой-то непонятный звук в двигателе, строкот что ли, как несколько похожий на дизельный звук такой при падении оборотах образуется. И из кабины этого практически не слышно. Нет, есть немножко. Запись буду делать и на петличку, и на микрофон телефона. Звук похож как на клапаны. Слышно, да? Да, вот строкот именно отсюда, с этой стороны. Я думаю, было. По мне так звук больше похож все-таки на разболтавшийся клапан. Но поправка. Клапана я регулировал. В X-зазоре я в принципе уверен. Регулировал тысяч, наверное, 20 назад. При таком пробеге, в принципе, вероятность есть, что регулировочные болты просто-напросто съела, либо разбила. Буду разбирать клапанную крышку, смотреть. Поднимут полностью рокера, ось рокеров, коромысел. И в принципе буду смотреть сами регулировочные болты. Если есть у кого-то какая-то информация по поводу ВИН номера, заменителей, либо кто-то сталкивался с данной проблемой, будьте добры, отпишитесь, пожалуйста, в комментариях под этим роликом на YouTube. Буду очень благодарен за ваше мнение, помощь. Ну, на этом пока все. Спасибо.